Зима выдалась снежная. Белые хлопья летели не переставая, будто наверху прохудился матрас из лебяжьего пуха. Варя принесла из сеней дров, затопила печь. Подостывшая за ночь изба стала наполняться теплом. Генка опять уехал в длительную командировку. Опять ей самой снег грести, да воду таскать из колодца. Сколько лет живет уже Варя в деревне, все никак не привыкнет, что за водой ходить надо. А не так, что подкрыл кран, а оттуда и холодненько, и горяченько, а зимой так вообще. Боится она за водой ходить, хоть и не признается мужу никогда. Колодец сверху покрывается толстой ледяной коркой, и Варя всегда представляет, как она поскальзывается и скатывается в черную ледяную бездну. Пррр! Передернул ее в очередной раз, и она, тряхнув головой, отогнала кошмарное видение. «Что, Маруська, опять нас папка одних оставил?» Погладила она лежавшую на печи трехцветную кошку-богатку. Когда-то Варя взяла ее в дом месячным котенком, услышав поверье, что трехцветная кошка к достатку. Да что-то с достатком в их доме и не пахло. Хватало только на еду да на дрова. Телевизор и тот им на свадьбу родители подарили. Варя была городская. Родилась и жила до замужества в многоэтажном доме, в трехкомнатной квартире со всеми удобствами. И угораздило же ее влюбиться в Генку, деревенского тракториста. Юморист и балагур, он заскочил в магазин, где Варя работала продавцом, купить сигарет. «А где это таких красивых дают?» – подмигнул он девушке. «Где давали, там уж нет». Не полезла за словом в карман Варя. «Ишь ты, кусачая, люблю таких!» – навалился на прилавок парень. «И много ты таких перелюбил?» – усмехнулась Варя. «А ты уверена, что хочешь знать?» Теперь усмехнулся он. «Ну, вообще-то ты первая. Заканчиваешь во сколько?» «В 9. Тебе уже спать пора в это время». Варе понравилось перешучиваться с парнем. Да и сам он был ничего, обаятельный такой, хоть и нагловатый слегка. Он из-подлобья взглянул на нее, ни слова не говоря развернулся и вышел из магазина. Она даже пикнуть не успела, только расстроилась немного, но в рабочей суете вскоре забыла про него. «Варька, глянь, это не твой ухажер там стоит?» Смеясь, кивнули девчонки на молодого человека с угла магазина, который расхаживал взад-вперед с букетом ромашек. «Да откуда у меня ухажер, вы чего?» А сама вглядывалась в парня. «Ну неужели тот самый шутник?» «Кусачая, а я тебя жду!» Парень с ромашками заметил Варю и помахал ее. Девушка зарделась. Попрощалась с коллегами, подошла к нему. «Вот уж не ожидала». «А зря. Я такую упускать не собираюсь». Он протянул ей букет. «Натурпродукт. В поле собирал, на чистом воздухе». Так они и познакомились. Генка в город за запчастями приезжал, а работал в деревне на тракторе, в фермерском хозяйстве. Работа у него была всегда. Трактор он взял в аренду и в свободное время колымел у односельчан. Кому огород скопать, кому навоз перевезти, ну или сено. Многие деревенские девчонки заглядывались на него, но был у него свой бзик. Женится только на городской. Откуда ему в голову залезла такая блажь, он и сам не мог бы объяснить. Варя ему приглянулась сразу. Бойкая, симпатичная. Даже если встречается с кем-то, уведу, решил он для себя. Но ему повезло. Генка долго ходить вокруг да около не стал. Сразу замуж позвал. «Мам, мне 22 года. Я уже взрослая, сама могу решать, за кого и когда выходить». Варя не понимала, почему мать против такого поспешного решения. «Варенька, доченька, но ему же хозяйка в доме нужна. Он ведь в город не поедет, и тебе придется в деревне жить». Пыталась открыть дочери глаза на Генку мать. Только это и омрачало Варина счастье. Она никогда раньше не жила в деревне. Чем и поделилась с женихом. «Варюх, не дрейф, со мной не пропадешь, научу всему», обнимая невесту, смеялся Генка. И он научил. Колоть дрова, например. А вдруг я уеду? Замерзнешь ведь ожидаючи. А так раз и наколола себе дровишек. Таскать воду из колодца, топить печи и прочим деревенским премудростям.
«Вот так, Маруська, сидим мы с тобой, как две клуши, дома», – вздохнула Варя. «Что за командировки у Гены могут быть, да еще длительные? Трактор-то вон, дома стоит. Опять за запчастями, что ли, ехал?» Варя выглянула в окно. Ветер усилился, начиналась метель. В трубе завывало. Она поежилась, хоть дома было и тепло. Весело потрескивали в печке дрова, и вкусно пахло шанишками. Варя села у окна и задумалась. Вот как ее угораздило так влюбиться, что отправилась с мужем жить в деревню. Подружки смеялись. «Варька, ты к козе-то знаешь, с какой стороны подойти, если что? А вдруг муж вздумает козу завести?» Козы у них, к счастью, не было. Ей без того забот хватало. Она ведь еще и работала в местном магазинчике. Сельпо, так называли его деревенские. Зарплата была не ахти какая, и все деньги уходили на продукты. Генка вообще приносил какие-то смешные копейки. «Варюх, пока так. Потратился на запчасти, дрова выписал, забор подправил». «Ген, но ведь это все равно мало. Ты ведь работаешь целыми днями. За бесплатно, что ли?» Варя делала кое-какие подсчеты, и по всему выходило, что живут они чуть ли не за чертой бедности. Хорошо, хоть огород выручал, но там приходилось потрудиться, чтобы хоть что-то выросло. «Ты мои деньги не считай», – нахмурился однажды Генка. «Тебе есть нечего? Или в рванье ходишь? Телефон тебе новый купил, пальто, валенки». Первый раз они поссорились на этой почве. Варе не нужно было ни пальто, ни валенки. Она не просила. Генка проявил инициативу и, как оказалось, ненужную. «Я хочу хоть куда-нибудь сходить. В кино, на концерт, в театр, в конце концов. Устала сидеть все время дома, как таракан запеченный». Жаловалась она подругам по телефону. А он мне: пальто, валенки. Зачем? У меня пуховик теплый и сапоги зимние новые. Перед свадьбой только-только купил. Нет, ну я согласна, валенки в деревне нужны, конечно, но... Подруги обычно перебивали и переводили разговор на другую тему. Хоть как-то отвлечь Варю от рутины последними городскими новостями. Обо всем этом она думала, глядя на разыгравшуюся метель. «Вот, Маруська, представляешь, если кто-то попал на улицу в такую погоду, не повезет тому. Это нам с тобой хорошо, сидим в тепле». Тут ей показалось, что за окном сквозь метель мелькнул чей-то силуэт. Да нет, померещилось, наверное, как будто с кошкой разговаривала Варя. Но силуэт становился ярче, и вдруг в дверь постучали. Генка приехал. Варя подскочила и побежала открывать, не сообразив сразу, что у Генки ключи есть. Она распахнула дверь. Снежная крупа ударила в лицо. Варя зажмурилась, открыла глаза и увидела перед собой незнакомого молодого мужчину, а еще маленького мальчика. «Хозяйка, добрый вечер. Не пустите метель переждать. Мы со Степкой не успели на автобус, а следующий только завтра». Варя стояла в раздумье. Она одна. Мужа дома нет, а тут незнакомый мужик. Но, правда, с ребенком. «Пап, я в туалет хочу». Малыш подергал отца за штаны. «Ой, да что ж вы, заходите скорей!» Варя посторонилась, пропуская нежданных гостей. Она помогла мальчику раздеться и отвела его в нужную комнату. Благо Генка додумался поставить дома биотуалет. Обещал сделать ремонт, чтобы все как в городе, но пока только на словах. «Спасибо, хозяюшка». Мужчина стоял возле дверей и ждал, пока малыш вернется. «А вы чего стоите-то? Раздевайтесь, метель такая!» Варя указала на вешалку и повела мальчишку в комнату. Тот сразу прилип к кошке, а та была и рада. «Сейчас ужинать будем». Она стала накрывать на стол. «Да вы не беспокойтесь, мы так вам хлопот доставили». Гость вошел в комнату, и она смогла его как следует рассмотреть. Среднего роста, лет 30 с хвостиком, кореглазый, приятные черты лица, но совершенно седой. От него не укрылось, как Варя остановила взгляд на его волосах, но он промолчал. «Давайте, раз уж вы у меня в гостях, то командовать буду я», — улыбнулась Варя. «Сказала ужинать, значит ужинать. Мойте руки, умывальник там». Она указала рукой в сторону кухни.
Пока отец с сыном плескались на кухне, она накрывала на стол. В печи томились щи, пшеная каша, а недавно испеченные шанешки были еще горячие. За ужином гость рассказал о себе. Они с сыном ехали к родственникам жены, которая погибла при наводнении в Индии. Была журналистом и писала об индуистских святынях. Правда, тело ее так и не нашли. И хотя прошло уже около 2 лет, они все еще надеются на чудо. «А как она оставила такого малыша и уехала?» – удивилась Варя. «Ведь, судя по возрасту Степы, ему было тогда 2 года». Это была ее страсть. Мужчина погрустнел. Она меня предупреждала, когда выходила замуж, что не бросит свою работу, даже если родятся дети. Я был согласен на все, лишь бы быть с ней. Как романтично и грустно. Подперла щеку кулаком Варя, подкладывая Степе шанишку. Тот уплетал за обе щеки, иногда подбрасывая под стол Маруське кусочек, пока взрослые не видят. «Ой, забыла совсем, меня Варя зовут». Хозяйка засмеялась. «Простите, а я Николай. Ну, Степа вы уже знаете». Мужчина тоже улыбнулся. «А что вы будете делать у родственников жены?» Любопытство Вари пересилило вежливость и деликатность. «Сам не знаю». Николай пожал плечами. «Почему-то решил, что нам нужно к ним съездить, хотя нас там никто и не ждет. Ее родители были очень недовольны выбором дочки. Я обычный конструктор на заводе, а к ней сватались бизнесмены и депутаты, но она выбрала меня. Чего ей долго простить не могли мать с отцом. К тому же винят меня в ее гибели. Дескать, не смог удержать любимую дома. А, удержишь ее. Ну и зачем вам это? Ну, если вас там видеть не рады. Внука хотел им показать. Они же не видели его ни разу. Знаете, Варя встала за чайником. Это, конечно, не мое дело, но если им было не наплевать, они бы сами приехали к вам и до трагедии, и уж тем более после. Вот внуку сколько? 4. Внуку 4 года, а дед с бабкой не удосужились его навестить ни разу. Возмущению Варе не было предела. «Да, как-то я об этом и не подумал», — Николай нахмурился. «Наверное, вы правы. Поспешили мы со Степкой, да, сынок?» Они обернулись к мальчику, но за столом его уже не было. На диване, свернувшись клубочком и поджав подмышку Маруську, сладко посапывал сытый и согревшийся Степка. А кошка урчала ему колыбельные песни. «Ну вот, уснул», — улыбнулась Варя. «Что же делать-то?» Николай растерянно посмотрел на хозяйку. «Ничего, давайте расправим диван, и вы ляжете с ним. Правда, мы на нем не спим, и я даже понятия не имею, как он раскладывается. Сможете сами, а я пока Степку подержу». Николай кивнул, и Варя подняла мальчика с дивана, взяв его на руки. Гость легко справился с мудреным механизмом, и диван плавно разложился. «Варя!» — голос Николая звучал странно. Она повернулась и опешила. В диване, завернутыми в полиэтилен, лежали толстые пачки денег. На первый взгляд, их там был целый чемодан. У нее глаза полезли на лоб. «Судя по выражению вашего лица, вы и понятия не имели о сокровищах в пещере Аладдина», — тихонько хохотнул Николай, но снова стал серьезным. «Я?» У Вари дар речи пропал. На глазах выступили слезы. «Зачем ему столько? Откуда? Почему скрывал от меня?» Столько вопросов крутилось в голове, и ни на один не находились ответы. «Варь, ну не плачьте, а?» Николай прикрыл пачки пледом и забрал у нее сына. Он всегда говорил: «Подожди, родная, вот еще немного, и ты не будешь ни в чем нуждаться». И экономил на всем. Зачем? Почему я должна идти на этот страшный колодец за водой, когда можно провести водопровод? Почему должна махать колуном, колоть эти чурки, когда можно провести газовое отопление? Это что, квест какой-то?» Варя не могла успокоиться. Плакала, не переставая. Николай не знал, что делать. Вроде бы надо успокоить хозяйку, но как? Да и сын на руках. Диван разобран еще.
Варя заметила его растерянность и немного успокоилась. Ей стало даже как-то неловко из-за своей слабости. «Погодите». Она вытерла слезы и положила спину дивана на деньги. «Сейчас принесу постельное». Она быстро застелила диван. Николай уложил Степашку и укрыл его одеялом. Маруся тут же прилегла рядом. «Смотрите, а он ей понравился». Варя улыбнулась сквозь слезы. Она не очень любит новых людей, а к мальчику прям всей душой. «Будете еще чая?» Варя посмотрела на часы. 9 вечера, метель не стихала. «Ну, если можно». Николай сел за стол. «Вам на работу завтра? У нас автобус в 10 утра». «Завтра выходной, так что не переживайте». Варя подлила кипятку в чашку Николая и налила заварки. «Вкусный у вас чай», – похвалил тот. «Это листья с огорода, малина, смородина, вишня и немного черного». Варя пододвинула тарелку с шанешками. «Вам, наверное, интересно, почему я седой?» – прямо спросил Николай, заметив, как Варя нет-нет, да и бросит мимолетный взгляд на его волосы. Она смутилась, покраснела. «Ничего, я привык. Это из-за жены. Когда я узнал, что она погибла, утром проснулся вот такой». «Извините, я правда не хотела, оно само как-то». Они еще поболтали о разном, а потом Варя пожелала спокойной ночи и ушла в свою комнату, даже не допустив мысли, что нежданные гости скроются с такими деньжищами. Она еще долго ворочалась, не могла уснуть. Слишком много всего произошло за один вечер. Николай со Степкой, который до сих пор любит и ждет жену. Генка с его тайнами и кучей денег. И что теперь с этим делать? Сделать вид, что ничего не знаешь? Или предъявить ему? Так, ничего не решив, она наконец уснула. Утром ее разбудил тихий разговор в соседней комнате. Варя надела халат, протерла глаза и вышла. За столом сидели Гена и Николай. Степка играл на диване с Марусей. «Проснулась спящая красавица!» Генка встал и поцеловал жену. «Доброе утро!» Николай деликатно отвернулся на Степку. «Что, жена, не получилось сюрприза?» Засмеялся Генка. Варя непонимающе уставилась на него. «Колян сказал, как ты переживала из-за этого!» Он кивнул в сторону заначки. Варя насупилась. «Ладно, раз уж раскрылось все при свидетелях, при них и сдамся». Генка все веселился. «Валюх, я же вижу, как нелегко тебе в деревне. Но ты стараешься, не жужжишь. А я тоже хорош. Привез городскую девчонку в эту дыру. Заставил пахать». Варя хотела было возразить что-то, но Генка не дал. Продолжил. «В общем, Варюх, это я накопил нам на квартиру в городе. И еще дом продадим, и хватит на двушку. Ну не зря ж я пахал как проклятый». Он подмигнул Николаю. От неожиданности Варя разревелась, как девчонка. Гена даже растерялся. Потом подсел к ней, обнял и погладил по голове. «Ты чего? Я же люблю тебя, дурочка. Но ты же не подумала, что я на всю жизнь тебя запер в деревне?» Варя от таких слов еще сильнее разревелась. «Пап, а почему тетя Варя плачет? Ее кто-то обидел?» Степа отвлекся от Маруси и во все глаза смотрел на хозяев. «Это от счастья, Степаш», — улыбнулся отец. «А разве от счастья плачут?» — удивился малыш. «От счастья смеяться надо». И все рассмеялись. В этот момент у Николая зазвонил телефон. Он посмотрел на номер, нахмурился, но ответил. «Да, я слушаю. Здравствуйте, Лилия Михайловна, мать жены». Прикрыв микрофон рукой, пояснил он присутствующим. «Да, со Степой». «Что? Повторите». Голос его задрожал. Руки затряслись. «Где? Какая больница? Мы едем!» Николай закончил разговор и взглянул на притихших хозяев, уставившихся на него. В его глазах стояли слезы. Он не сдержался, заплакал. «Инга нашлась», — вытирая слезы, просто сказал он. «Ее подобрала индийская семья и долго выхаживала. А сейчас она в больнице, в Москве на реабилитации. Господи, я верил.
Всем сердцем верил, что она жива. Пап, а ты тоже от счастья плачешь? Степа уже ничему не удивлялся. Николай подхватил сына на руки и расцеловал. Да, Степаш, от счастья. Мама жива, и мы едем к ней. Николай с сынишкой прощались с радушными хозяевами. Варя, спасибо вам, что не дали нам замерзнуть на улице. Накормили, напоили и спать даже уложили. Ген, ну и тебе спасибо, что не прибил меня сразу. Рассмеялся Николай. Я бы не знал, что и подумать, когда домой утром пришел бы, а в доме мужик чужой спит. Да ладно, повезло тебе, что Степка с тобой был, а то, может, и прибил бы. Генка тоже рассмеялся. Они обменялись телефонами. Адрес потом скину, как квартиру купим. Приезжайте все вместе, с женой и сыном. Генка пожал руку Николаю. Варя обняла Степашку и вложила ему в руку маленькую вязаную трехцветную кошечку. Она связала ее как-то вечером, когда ждала Гену из очередной командировки. Если вам понравился рассказ, просьба поддержать меня кнопкой «Палец вверх». А чтобы не пропускать новые истории, при подписке нажмите колокольчик. Всего вам доброго!